имеет как минимум там от 40% прибыли, а иногда больше 50% прибыли. Причем похер какая платформа. Приставка это или там, не знаю, в Одноклассниках ты свою игру издаешь или где-то. Платформа всегда имеет, и если чуть она нихуя не делает, она просто существует. Это исключительно... Она дает свою базу да, пользователей. и вот, да, и, соответственно, вот Samsung в какой-то момент, да, нет, на самом деле, там все может быть еще круче, то есть может быть так, что как бы консоль, я, правда, не очень как бы хорошо разбираюсь в оборотах этих компаний,